Добрый день, Дмитрий Солонин, соревнования Dog Otter Showdown 2019. Первая схема отборочная, категория Scale. Готов? 5. 1. Поехали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Раз. Два. Выравнивайте четко. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Становая. Давай, начинай. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 перцев. Раз. Два. Всей стопой запрыгивай на коробку. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Давай, тягу начинай уже. Раз, два, 3, 4, 5, 6. 6. Хорошо. 6 бёрпи. 3 минуты осталось. Раз. Нормально, не работай, в своем темпе. 2. 3. 4. 5. 6. Хорошо. Мячик сразу один. 2,5. Поехали. Два. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 3, 2, 1. Взял. Поехали. 16.
16, Дим. 17. 18. 19. 20. 21. 22. Новая, походу. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. Давай, Дим, потерпи, еще минутка. 3, Поехали. 2, 1, давай. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Хорошо, поднял и дальше. 3, Давай, 2, давай, 1. давай. 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, Давай, давай, продолжай. 44. 15 секунд, терпи. 45, 46. Дим, не разбивать. 47, давай, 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 давай. 48. 7, 6, 5, 49, 50, 2, 1. 51. Есть. Коробку. Да. Коробка 60 сантиметров. Гриф 20 килограмм длины. 10. Блин, 15. Нет. С этой стороны тоже, блин, 10. И 15. Мяч 20 фунтов. 9 килограмм. Высота стойки. Фиксировали там.